Для этого прежде всего убираем всю эту труху, для того, чтобы выложить новый кирпич. Подготавливаем раствор для кирпича. Кирпич я, кстати, не покупал, он остался от прошлого хозяина. Ну и начинаем выкладывать кирпич. Получился вот такой результат. Знаю, что кирпич выложил неровно, но я выкладывал кирпич в первый раз, и в швеллере были остатки старого цемента. Из-за этого кирпич по большей части пошел неровно. На следующем этапе я отштукатурил выложенный кирпич. Но прежде чем штукатурить, я прошелся грунтовкой с обеих сторон. Далее берем мешок штукатурки и подготавливаем штукатурку к нанесению. Ну и приступаем к отштукатуриванию наших выложенных кирпичей.